Почему ребенок ночью скрипит зубами? Психоэмоциональные и физические нагрузки. Если у ребенка очень высокая вечерняя активность, то есть он смотрит фильмы, мультики, читает, играет в игры компьютерные или в телефоне, то настоятельно рекомендуется исключить эти факторы. Это все приводит к перевозбуждению нервной системы ребенка. Из-за этого сон становится чутким и тревожным. Будут ночные страхи, и это будет приводить к скрежетанию зубов. С вами был Мишаня Бычков.